Минус кола. Мы просто как бы не смотрим маршрут, мы его делаем. Это вот тот самый друг, который, я знаю, короткий путь. Возможно, это ошибка дня. Надо карту как будто посмотреть, куда мы плывем. Мы просто продолжаем куда-то ехать. Здесь красивые виды. Поля, трасса. И сейчас, как всегда, Андрей впереди. Средние сегодня скорости очень хорошие. Всем привет, с вами Тим, и это очередная велопокатушка на Шульце вместе с Андреем. Сейчас у меня здесь, запоминаем цифры, 225 километров, и в планах проехать где-то соточку. Даже больше соточки, с учетом того, что я поеду в сторону, где живет Андрей, это Лебяжий, и дальше мы уже двинем за город. В принципе, в городе снимать я особо ничего не буду, потому что впадлу. В городе хочется просто ехать и покинуть этот город побыстрее. Тут я уже запаковался вот так вот. Упаковался. Сейчас ложу телефон и погоню. Неожиданно я стал на светофоре и приехал Андрей. Я думал, что он будет вот там подальше, на Минск-арене. Но он, видимо, очень сильно устал ждать и решил поехать ко мне навстречу. Педалируем уже за городом. Андрей, как всегда, где-то впереди. Хотя я как бы еду примерно вот так. Ну, я не могу сейчас переключиться. Просто передача не дает ехать быстрее. Да и не особо бы хотелось бы. Это жаркий день. Мы заехали на Минское море, вот в такую какую-то человую атмосферу. Как бы, в принципе, здесь велодорожка шла или просто дорожка, неважно. Веломаршрут сегодня просто вокруг. И дальше. Нет, ну, как бы там вот Минское море, классическое пляжи, где все чилят. Мы пока что вот здесь в лесу. Почему мы в лесу? Что, мы зря гравийники купили? Ну, я не купил, но фраза теперь это. Уехали. Я такие видео скипал. Вот для этого я купил гравийник. Кто шарит, тот шарит. Еду с одним тормозом, причем передним. Пи***ц. Минус кола. Улетела кола. Ну, тяжело снимать такой экшн-контент с телефоном в руке. Так, кола упала, простите. Надо ее обратно закрепить и догонять Андрея. Бутылочку колы я перелил в бутылку, которая на раме. Чтобы это все не отваливалось, уже комары кусаются вовсю. И сейчас будем ехать дальше по лесу. Типа велодорожка. В целом я кайфую. Я думаю, что мы должны в какие-то красивые сейчас места приехать. Ну, надеюсь на красивые места какие-то. Тимоха терялся, кажется. Ладно, ждем. Все, я завод.
мы просто как бы не смотрим маршрут, мы его делаем на ходу. Куда едется, туда и едем. Должно быть красиво, едем. Так. Сейчас бы тут не разложиться. Все остальное мне нравится. Оба. Съехал с горочки, конечно, на видео это будет выглядеть так себе. Так, мы проехали вот сюда. Теперь дальше вот сюда. Это вот тот самый друг, который, я знаю, короткий путь. Ладно, не короткий, интересный. Интересный путь. Я говорил, что на выходных не ищите меня в городе. Пока что это правило работает. Да-да-да. Кажется, мечта потихонечку сбывается. Стабильно один день выходных мы находимся вне города. Это просто прекрасно, ребята. Здесь вот можно встретить там одного человека там на, не знаю, 500 метров. Да, причем это такие же люди, которые хотят ливнуть из города, как правило. Единомышленники. Очень кайфово. По идее, мы уже должны приехать типа к Ратомке. К Робинсону. Ну, мы где-то там рядом. На 35-40 заехал в подъем. Возможно, это ошибка дня. Ну ладно. Че там, Тимоха? Держу в курсе. Во-первых, мы едем не знаю куда. И Андрей где-то вот там вот точечка есть, это Андрей. По классике вот там. Он в моменте просто улетел в закат. Его даже не видно на камере, но он там есть. Сзади. Фу. Надо карту как будто посмотреть, куда мы плывем. Да, кстати, купательный сезон сегодня надо открывать. Очень хочу. Когда очень жарко, я просто обожаю просто в воду окунуться и просто куда-нибудь плыть. Ну, как и крутить. Отличная тема. Так, ну я сегодня проехал только 20-очку. У меня на 10 меньше, чем у Тима. Всего лишь спустя пару километров мне удалось загнать Андрея, но он опять начинает скручивать и ехать сильно быстрее. Хотя как бы, да, молодой, что сказать, сил много. Куда-то едем. Заслауе. На самом деле маршрут у нас рандомный, просто едем куда хочется ехать. Наслаждаемся, так сказать, погодой, видами и звуком машин. Руки затекли у человека, на прямом руле ездит, не на баране, на секундочку. А мы заехали в Заславль, чтобы купить воды, еды. И в принципе нам без разницы, куда ехать, куда крутить, потому что важно. Я влог тебе снимаю. Я говорю, нам не важно, куда крутить, важно, чтобы пробег крутился. Небольшой привал в магазинчике таком добраном. Они есть по 2,5. Андрей идет подкрепиться. Андрей подкрепляется очень редко. Ошибка. Недолго музыка играла. Он вышел через секунд 10. Там огромная очередь. Мы идем искать другой магазин. А по дороге мы зайдем, конечно же, на Валберес. Потому что Валберес есть в каждом населенном пункте нашей страны. Это очень удобно. Тихонечко еду по путям. Прям вот просто накатик. Набор чемпиона показываю. Все. Ничего больше не надо. Мы просто продолжаем куда-то ехать. Здесь красивые виды. Поля, трасса. И сейчас
как всегда, Андрей впереди. Едем догонять Андрея. Кстати, где-то скоро мы собираемся делать привал, так посидеть, отдохнуть, перекусить. Пока что проехали что-то типа 47 километров, если не ошибаюсь. Пока посмотреть не могу. Как бы телефон в руке. По-прежнему хорошие средние. Топим. Очень пора остановиться похавать уже на 40-м километре. Уже второй раз надо было кушать, но у меня первый. А завтрак у меня был исключительно белковый. 2 яйца и все, пора обедать. Жесточайше. Я уже прям типа чувствую это. Все, вот там вот тенечек, поднимаемся на гору, там обед. У нас привал на остановке, далеко мы не уехали, водичка и что-то перекусывать. Голодный Андрей. Да, мы проехали 51 километр на данный момент. Уточняю, Андрей кушает первый раз за это время. Или ел, я не знаю, я не слежу за ним. Проверили максимальную скорость. Сейчас проверим среднюю. Остановимся на перекус. И надо будет замыкать как-то, ну, точнее, уходить на круг. Средние сегодня скорости очень хорошие. Какое АВГ сегодня? 25 плюс, я думаю. Равно на ту дорогу возвращаемся, либо уже здесь. Мы где-то Типа, вот, ну то есть там близко. Мы в Радошкове. Мы где-то, да, под Радошковичами. Ну, еще не доехали, ну, по знаку Ну тут. типа вот. Нам нужно ехать куда-то туда. Где воздушный шар? Че, есть зум на это? Это не ширик. А, вон воздушный шар или... Стойте. Да нет, это башня какая-то, это не воздушный шар. Нас жестко обманули. Короче, мы в любом случае, типа, либо так режем, либо так, поэтому. Наш путь простой, просто крутить километры, погнали. То есть просто выходим на круг. Сейчас интересно, как будет вести себя ветер. В жизни каждого велосипедиста есть такой момент, когда ветер дует уже не в спину, а прям в лицо, и ваш темп замедляется. И вы уже не так активно крутите, вам не так прикольно. Вот у нас этот момент настал. Всем привет, и это Андрей, человек, который хочет остановиться уже где-то посидеть километров как 10, но мы продолжаем ехать дальше. Что же, пишите в комментариях, вы также катаетесь. Андрей, что по остановкам? Хотели остановиться только что 3 километра назад, 5 километров назад, 10 километров назад, 15 километров назад. А 20 километров назад, когда остановились, пожалели, что остановились, но надо было попробовать. Я не знаю, ну тень там, тень, там просто в траву ляжем. Все, отличный план, едем в тень и в траву. Это невероятные кадры. Кажется, он нашел место, где остановиться. Это привал. Привал. Вот сюда. И у нас 63 километра. Ну, Нормальненько, нормальненько. На 60. Анпакинг, кушанье. Я тоже пойду доставать свою еду. Как вам впечатление без рюкзака? Ну, где-то я там, короче, пропотелся, где солнце жестко припекало. Но в целом, типа, спина пропотелась, уже высохла. И я, короче, 60 километров с сухой спиной, ничего не болтается. Круто, но мне пока с сумками... изотончик достал. Мне с сумками вообще непривычно пока справляться. Все порешает. Мы чуть-чуть сократили маршрут, Ну, оказывается. я случайно, потому Да, что да не важно. приложение это, блядь, открывание маршрутов и сам маршрут, который мы выбрали, они построены как-то по-дебильному. Потому что в этом приложении не видно, где мы. И я такой, типа, ну где-то там направо, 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 а надо было в моменте еще налево дать. И мы срезали, ну там, наверное, километров 15. Там какой-то населенный пункт. Вот так вот. Очень ветрено. Сейчас мы едем против ветра. Не очень это прикольно. Медленно. И дует в лицо, знаете. Едешь себе такой, едешь. Тут реальное гнездо аиста. Аист сидит.
Я как городской житель не часто такое встречаю. В детстве где-то на даче видел. И, например, гнезда. Но сейчас здесь приятно увидеть. Андрей, конечно, как всегда, где-то вот там, метров 100-150 от меня. Немного мысли вслух. Знаете, в какие-то моменты мне хочется просто, чтобы он уехал вперед. Нафиг вот туда, как он это делает. Я вот только-только его догнал. И он просто взял и вкрутил на метров 300 от меня вперед. В горку. Карл, в горку. Тут такой моментик, мы думаем, как доехать до Минского моря обратно. Навигатор дебил, навигатор перед вами. Короче, я сначала случайно срезал пятнашку, потом случайно накинул пятнашку. Сейчас против ветра мы умираем просто жесточайше. Где-то километров 20 мы едем просто вот против ветра и в горы. Ну, как бы, это понятно, что так будет, что так должно было быть. Короче, я думал, что мы вот по второму МКАДу туда отлично поедем, чтобы не так сильно против ветра. Но мы сейчас поедем еще круче, прям туда. Думаю, по моему чуть-чуть уставшему лицу, возможно, видно чуть-чуть уставшее лицо Андрея, то, что мы уже не такие веселые, как были до этого. Также на каком-то этапе поездки мы пересеклись с одними ребятами, с другими ребятами, с какими-то проехали даже какую-то часть маршрута, потом мы как бы благополучно разъехали. Конечную часть я, конечно же, не заснял почему-то. Не знаю, у меня уже было настроение такое доехать до конца и зачилиться, что я, собственно, и сделал. Ну, точнее, мы с Андреем. Он, конечно, был не такой уставший, но я порядком подустал, знаете, против ветра именно. Меня убил ветер, не вот эти вот подъемы, ветер. Был очень сильный ветер. Я думаю, это будет слышно на видео, но не суть. Что для себя я вынес? Что соточка уже едется куда легче. Если бы не было такого ветра, я думаю, я бы вообще кайфанул. Потому что первую часть мы просто кайфовали. Поездка классная. Планируем съездить расстояния такие побольше, как бы 150, 200. Не понимаем еще, до скольки это дойдет, но в планах как бы увеличивать километраж. Было бы круто, если бы вы поддержали канал лайком, подписочкой и оставались с нами и катались в дальнейшем по Беларуси. Пока что по Беларуси, может быть, куда-то уже выйдем подальше, но пока это не точно вообще. Подводя итоги, поездка была классная. Даже откинуть вот эти вот 50 километров обратно против ветра. Все хорошо. На следующий день я чувствовал себя нормально, не убитый. Хочу съездить еще и 100% поеду. Вы можете повлиять на то, в принципе, куда мы поедем. Если подскажете какие-то крутые, интересные маршруты, конкретно из Минска. Собственно, на этом все. Будем с вами прощаться и до встречи в следующих роликах. Всем пока.